Мои дорогие девочки, девушки, я вас всех искренне поздравляю с 8 марта. Я желаю вам счастья, желаю вам любви, позитива, улыбок, весеннего настроения, цветов. Ну, в общем, только всего самого наилучшего. Погода у нас, конечно, не 8-мартовская, но, знаете, маем-шумаем. Я все равно рада этой погоде. Мы уже выезжали, откопались, сели и поехали, знаете. Ну и ничего страшного. Погода как погода, я уже говорила, да? Самая важная погода внутри. Банюша, уж коль на тебя камера повернута, кому мы передадим привет? Викусе Ладенковой, Викуся, моя ты хорошая. А я тебя очень люблю, обожаю, смотрела, смотрю и буду смотреть. Мы передаем привет, поздравляем тебя и Шаню с 8 марта. Девочки, будьте такими же, оставайтесь красивыми, счастливыми и любимыми. Бунечка, Шане привет. Жане, скажи, пусть-пусть-пусть. Это по-шистски поцелуй-поцелуй. Да. Девочка, Шаня, собачка, ты знаешь где? У Вики живет девочка. Собачка? Где собачка, девочка? Где-то живет в Украине. Да, может, когда-то увидимся. Я уже с тюльпанами, как обычно, слушайте. Мне ничего, наверное, больше и не надо. Я их обожаю. Я так люблю. Здесь три букета. Я их очень люблю, и они постепенно начинают раскрываться. Вылазят, боже, они такие красивые вообще. Я нашла вазу такую, прям как ведро. Ой, приветы, я же обещала приветы. Модистка Кэт, с праздником тебя. Всего тебе самого наилучшего. Привет-привет тебе. Надюша Колорадо, USA. Тебя тоже с праздником. Танюшка, Сканстуль, кафе и Костас, вам привет. Боже мой, кому я еще не передала? Это маленький букетик, это мы с Викусей друг друга поздравили. Купили одинаковые, она мне цветы, а я одинаковые вазочки. Ну, такой алаверды. Тоже Викусечек, но мы уже друг другу все сказали. Всем моим подругам, не другам, зрителям, знакомым, просто проходящим мимо с позитивом людей, я желаю вам счастья, здоровья, женщины имею в виду, сегодня. Хотя и мужчина пусть тоже перепадет. Пусть у вас все будет классно, позитивно и по-весеннему, знаете, так свежо, солнечно. Хоть даже и со снегом. Ну, это такое, не помеха. Я желаю вам классной погоды в доме, в душе. И все будет хорошо. С любовью, ваша Аленушка.